Всем привет! Мы наконец-то немножко очухались, пришли в себя от этой жуткой ангины, какая она паршивая. Начали заниматься повседневными делами, собирать надо было мебель, и ребята помогали. И тут случилось очень плохое. Заболел наше сокровище. Возили ветеринарки, ему плохо, он не ест, не пьет, ходить и прыгать ему больно. Наш активный, он очень, а сейчас ничего не может. Сегодня делали рентген, сказали какие-то смещения позвонков, и за это может доставлять ему боль. Если, может, кто-то сталкивался, назначают МРТ. МРТ, ближайшая запись у нас через месяц. Может, кто знает, что такое спинделез.